Привет рыбакам, фанатам рыбалки. Выехал я снова на речку Псел. Вот видите, какие заросли. Карасик уже в заводе заходит потихоньку. Пару штучек уже словил. Глубина приблизительно, сантиметров 30, наверное. Даже, наверное, меньше. 25 где-то. Ловлю на 2 поплавошки. С наживки у меня опарыш-червь. Сегодня у нас 1 мая, маевка, а значит и рыбалка. Так что пробуем ловить. Погодка просто супер. Ветра нет. Одна у меня удочка, баллонка 5-метровая от Golden Catch. А вторая 4-метровка. Старенькая, не знаю, года уже ей, наверное, не знаю, 4-5, вот так. Крепкая, стекловолокно. А Golden Catch у меня 5-метровка, это карбоновое удилище. Легенькое очень. Кому будет интересно, могу написать, где брал. Тест у нее 10-30 грамм. Вполне достаточно. Справляется с боковым кивком. Вот. Снова карасик. Вот такой небольшой. Жаровой. О. Короче, экземпляры разные. И мелкие, и крупные. Посмотрим. Будет покрупнее, мелкого поотпускаю. Взял на бутерброд. Червь с опарышем. А пока его в сетку. Короче, одеваю червя, а потом закрываю опарышем. Или наоборот, 1-2 опарика, а потом червь. Червь свеженький, не буду переодевать. Вот получается вот так. Погнали ловить дальше. Карась пытается убежать с сетки. Слышно, чавкает вот там карась. В заводе в этом. Там его, наверное, тьма. Туда не подобраться. Можно, в принципе, в забродах. Что-то думает, брать, не брать. Попробовал червячка с опарышем и все. Давай. Ух ты. Холостая. Мимо. Ничего, мы сейчас все равно доберемся к нему. Давай, давай, давай.
Ух, рано. Продолжаем. Мы ж просто так не сдадимся. Опа. А вот и он. Камышовый друг. Не крупный. Такой. Ладошечка. Чуть меньше. Ничего, такой самый вкусный. Еще раз повторю, будет крупнее, помельче поотпускаю, конечно. У меня есть там два таких поболее, где-то по грамм 200-250. Опа. А в луза его. Опа. Так, что у нас? Будем подсаживать, что-то не будем подсаживать. Так, червячка. Сейчас одену червячка. Вот он клюнул. Долгожданный. Уже покрупнее. О, тут все ладошка, ладошка. Это уже 1,5 ладохи. Такой красавчик. Весенний. Короче, поставил зонт, потому что жара такая, солнце жарит так, что и сгореть можно. 1 мая. Ох. Там мелюзга подошла. Клюет сразу при забросе. Бросаю, как видите, прям под камышек. И там ходит карасик. Ну, вместе с какой-то мелочевкой, понятно. Пожаловал друг. Это хорошенький. Уже поболее ладошки. Вот такое, ребята. Это ж уже покрасивее, конечно. Супер, взял на бутерброд. Ух. Красавчик. Ох, куда ты не уйдешь? Хоп. Есть. Перезаряжаемся. Вот такие клюют карасики. О. Самое то на жарку. Где-нибудь свежего червя. Сейчас еще, наверное, полчасика половлю и пойду с боковым кивком похожу. Я с собой брал сегодня заброды. Попробую там где-то по заводям походить. Потому что видно, что рыбка гуляет. И такие экземплярчики такие приличные выворачиваются. Камыш
ходором ходит. Ну, давай. Что приподняла чуть и все. Опа. А вот и Карасевич пожаловал, жировой. Хопа. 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 О. Супер. В лузу. Опа. А вы знаете, сетка немного растет с рыбкой. Потихоньку, потихоньку. Что продолжаем рыбачить. Блин, сход. Ну, бывает. Сошел. Видели, ребята, какой? Грамм 200-300 был. Ничего, мы его все равно достанем. Сейчас перезарядимся. Есть, друзья. Сверху дерево мешает еще. Такой, друзья. О. Взял на боковой кивок. Мормышка, червь с опарышем, бутерброд. Супер. Продолжаем. Снова, друзья, карасик. Не крупный. Такой чуть больше ладошки. Вот такой, друзья. Ну, самый жировой. То, что надо. Да, кому будет интересно, у меня есть видео на канале, как я делаю боковые кивки, мормышки без пайки по берегу. Смотрите, пишите комментарии, что вы думаете об этом. А мы погнали ловить дальше. Это, друзья, уже получше клюнул экземплярчик. 1,5 ладохи. Такой жирненький. О, о, какой красавец. Весенний.
Короче, рыбаки, глубина лова 15-20 сантиметров. Так немного подыгрываем. И он так раз, кивок поднял. В большинстве случаев приподнимает. Видели, да? Просто потянул кивочек. Вода прогревается. Потихоньку расклевывается. Еще раз повторю, сегодня 1 мая. Маевка. Времени даже нет пожарить. Хотели мяска пожарить. Нет, все. Рыбалка в первую очередь, мясо потом. Так что вот такие дела. Ну что, мужики, рыбаки. Короче, итоги сегодняшней рыбалки. 1 мая. Рыбалка удалась. Времени даже не было реально пожарить мясо. Увлекся рыбалкой. Карась пошел, заходит в заводи. Ловила сегодня на боковой кивок, на поплавок. Смотрите, результаты сегодняшней рыбалки. Есть и крупный, есть и мелкий карасик. Короче, жаровой. О, куда ты поскакал? Вот, смотрите. Видите, есть и хорошие экземплярчики, есть и жаровые. То есть рыбалка я доволен. Так что вот так. Пишите комментарии, понравилась ли вам рыбалка. Подписывайтесь на канал, поддержите канал лайком, подпиской. Всем большое спасибо за просмотр. Пока-пока.